Появился стук, значит, откуда-то из багажника. Ну, как будто бы такой звук, как будто сайлент-блоки уже вышли из строя. Вот, ну, записался на сервис, кстати, к слову, на официальном дилере диагностика подвески стоит 11 тысяч тенге. Тут же через дорогу тоже сервис такой солидный, нормальный, 2000 тенге. Вот, ну, в общем, записался на диагностику подвески, поехал туда. Вот, а стучит так, как будто, ну, такой звук, тук-тук-тук. Кто там? Как будто там дятел поселился в багажнике. Вот, в общем, приехал, загнал машину. Они посмотрели, подняли по-всякому там это, покачали, говорят, и спереди, и сзади все как новое. Вообще ничего не можем увидеть. Никаких люфтов, ничего, никаких звуков не слышим. Вот, ну, в общем, загадка. Я еще поездил. Вот, ну, стучит и стучит. Вот, но я думаю, залезу в багажник, там, коврик, подумал. А я с момента покупки ни разу даже не поднимал коврик, не смотрел там на запаску, что там с ним. В общем, открыл багажник, поднял коврик над запаской, вот, и там крылась разгадка. Вот, что это было? Это, значит, история давняя. При покупке еще на дилере они, значит, мне выдали машину без брызговика заднего. Вот. И я так понимаю, что это и был брызговик. Видимо, то ли сгружали с автовоза, то ли еще как-то зацепили этим брызговиком и сломали его. Открутили этот брызговик и бросили в поддон запасного колеса. Вот. И он там так наполовину поломан. И, видимо, при движении ездит и от вибрации стучит по корпусу автомобиля. Вот такая вот разгадка оказалась, стука в подвеске.